заводское оригинальное что я считаю тоже в принципе достойно особенность данных автомобилей является в том что у них э, очень толстая покраска идет с завода да, 200, 180 220 даже ну, плюс-минус да а переднее правое крыло там был по карфаксу загнут кончик буквально сантиметров 5-7 в этом месте его вернули обратно пошпаклевали и покрасили сантиметров 30 там распылили буквально но в целом неплохо в цвет вроде попали, но погода сейчас такая ну, не бросается в глаза. Единственное, к чему у меня были, скажем так, наверное, претензии, это, наверное, к человеку, который это все собирал, потому что можно было вывести из зазоры лучше. То есть, допустим, я на видео тоже там показывал по поводу стык переднего левой, передней левой двери и переднего крыла, где они просто каемочку не, ну, скажем так, не отрихтовали в обратную сторону. Могли это сделать, могли, но не сделали. Потому что не хотели, не было интересно. Рихтовать это сложно, Сережа. А о том, что просто банально вот есть места крепления проводов, э, куда просто их не поставили, не заправили. От, mm. от, от бачка антифриза, плюс там где охлаждающая, тоже связка пластиковая такая. Поэтому ну, все вопросы к тому, кто просто Просто на быструю если ты смотришь. Очень на быструю. Бойся. Руку. Не, ну не бойся, но немножко там 5 Халатное минут времени, отношение. да. И, скажите, свое мнение. Что мне не понравилось. Э, Пистоны можно было бы поставить хотя бы, но это же недорого по левой стороне там их не было. Там где локеры, да, под да, нету накладочкой, пистонов. пластиковые отсутствуют. Когда рихтанули там полочку крыла, то есть э, хотя бы взяли грунтом бы дунули или краской, ну грунтом бы хотя бы, а то просто голый металл был в одном месте. Еще зазоры да, эти пистоны да, защиты не было ни войлока, ни металла, но это человек себе поставит. А, и при ДТП там крыло ударило дверь. Или переднюю левую. То есть там вмятина была, ее просто подкрасили кисточкой, а саму дверь. Так я же об этом только что ну, говорил, что не да, Короче, ну, в целом, короче. А, а, подголовники сзади два черных стоят вместо белых. Ну хорошо, хоть вообще стоит. Ну да, ну это <с такое уже. Ну, в целом, как для Америки, в принципе, то неплохо. Нету жалюзей. Да, Стоят нет, там, нет. Стоит там эмулятор, наверное. Ну, в целом, получаем, что полтора подкраса машину, новый капот алюминиевый и пол крыла крашена. Все остальное целое прибором мы да. прошли, вы посмотрели. И единственное, что по ошибкам не работает два боковых проктроника да. да, и есть там еще в некоторых блоках ошибки по коншине тоже вам в видео это было видно нужно ехать к электрику. То есть они не удаляются никак активные, но хотя все это, на что наругается, рабочее. Ну, как-то так. Напишите свое мнение, понравилось вам видео или нет. Это 19 год, модельный 20 -й. Машина на переднем приводе, в белом цвете, на хорошей комплектации. Вот, с сабвуфером, с электроприводом багажника. Резина одна, ключ один. Ну, все стандарт по Америку. Лобовое стекло, меняное, новое, стоит китайское.